Давайте будем что-то делать. Надо играть. Импровизация будет теперь. Если билеты проданы, то вы должны отрабатывать, ребята. Давайте. Подборные аплодисменты. Мы уже слышим, уже начали раздаваться аплодисменты. С правой стороны вот там девушка в капюшоне и так далее. Давайте. Полный ответ. Ответ, но не полный. Откуда конкретно? На каком языке? Это с Турции? Там в той стороне Турции находится. Если билеты проданы, то вы должны отрабатывать, ребята, давайте. Yes, yes. Подборные аплодисменты. Okay, Spanish, Начали раздаваться English. мы. Там девушка в капюшоне. и так далее. О, с трошки, на каком языке? Так, так, так. Это да. с Турции, там а, в той стороне Турция Окей, говорю украинскую да. мову да. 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 ну, Окей, да. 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 English, English. Да. English. Да. Мы English. надеемся, Ukraine, что вы их no. отработаете, ребята. Украин. Украин, Украин. Украин, Ну можно даже... трошки, трошки.

Красний <борщ> Вони їли грецький <райний> борщ> червоний борщ. В ті часи. Ми не споримо, не споримо. Звідки пішли українці? Власне, ми хочемо зараз вам пояснити. Він, значить, з цього жив. Ловив рибу і збирав гриби. А що у вас було на перші? Де Майнкош? Що у вас було на перші? Красний борщ. Вони є гречні червоні борщ. Звідки пішли українці? Зараз вони виїздили. Ударився була дуже обмежена дієта.

Ну, хорошая диета В 1894 году. Вот там приказу Николая Второго. куда мы Дорога строилась Ялта-Бахчисарай. Дарюс, смотри какой. Строили дорогу 29 лет. Вот Ялта, походу. Очень красиво. внизу. Вот голова Дариуса, которая смотрит на Красота эту ялту. творения. конструктора, который вот там, создал да. голову. Ай-Петри, куда мы едем? Ты, Ты знаешь, что деле? это? Называется крымская сосна, которая имеет очень глубокую. Посмотри, какую систему Какой корней у нас внизу. Поэтому ветра не могут ее сдуть красиво. и разрушить. Знаешь об этом Дариус? Впечатляет. Нет. Ты Может, знаю, почитай, как ты можешь это прочитать конструктора, который создал все, да? Видишь? Ты знаешь, что это? Называется крымская сосна, которая имеет очень сосны. глубокую систему корней, поэтому ветра не могут ее сдуть и разрушить. Знаешь об этом, Дарис? Mm -hmm. Нет, нет. Как будто просто ты можешь это прочитать. Там как будто ялка. Ты увидел эту сосну или нет? <laughs> сосну, Кажется, да. Кажется, да. где-то там еще дальше. Спасибо. Смотри, что там есть. Боу. Ты знаешь, что значит боу? Боу. Скажи мне, где. Ты не знаешь, что значит боу? Я знаю, но скажи мне, где. Там, как будто What kind of slope? That. <laughs> Straight away. Oh yeah, rainbow. Yeah yeah, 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 yeah. Rainbow. Do you know, do you know what rainbow means? It actually yeah. means... Do you know what it, mean, bow? Yes. Bow. But it means? Yes. You don't know what it means? I do, I do, but it's a covenant between God and people. Away. He will never again... What kind of is this earth? Oh, yeah. By the Потоп больше никогда не берет на эту землю. Когда вы что это за Богом и людьми. было Ну да, значит что минс был. Походу, covenant between God and people. He will never again destroy this earth. By, да? By, By the flood. That's right. Потоп больше никогда не придет на эту землю. Можно видеть радугу, знаете? что это завещание между Комментируй. Богом и людьми. Детюшки, а ага. Вот так, а да? Да. а, да. а я тебе буду прошал. Детюшки. Все. Походу можем идти. Вставай, становись там. Подожди. Я тебе сделаю чуть-чуть. Думал, что фотографии сделаешь? Не, я так, знаешь. давайте Вот а такие надо... вот есть кораблики. Либо вот такие а вот есть. Кораблики. А Стоят. А Это вот ребята награбили денег, имеют здесь. Такие. Думал, что маленькие маленький так, а. Что? А. А. Такие а, вот ты, есть ты, кораблики. Да-да. Да, такие депутат. вот есть кораблики. Стоят. Это вот ребята награбили денег, имеют здесь такие еще маленькие Саша, Что? Купим одну, тут написано, видишь? Да, да, да.